Наше время разорвала война, разметав, как пепел жизни сны. И опять мы говорим, старина, это было еще до войны. Как надеялись, что нам повезет, что не будет страшных войн, как тогда. Но сегодня завершается год, как обрушилась эта беда. И опять в огне горят города, и опять от боли камни кричат, и опять, как в той войне, как тогда, обогреется кровью закат. Что сказать тебе, мой друг, как понять? Виновато мы сидим за столом, и тоску, чтобы хоть как-то унять, за победу, как отцы наши, пьем. Слава Богу, что не видят отцы, обезумела наша страна, правят ей подлецы и лжецы, и победа нам другая нужна. И в безумии имперском, когда она верит, что она всех святей, то спасти ее может тогда лишь победа не ее, а над ней.